В прошлый раз мы с вами говорили об Бодхичитте, и мы продолжим обсуждать эту тему Бодхичитты сегодня. Как говорил Дзон Капа, Бодхичитта – это поистине как огромное шоссе, огромный путь Махаяны. И это основа для развития любых благостных настроев ума. Это основа всех обширных благих деяний, и в том, что касается накопления заслуг и мудрости, то это действительно эликсир, который способен трансформировать, преобразовать железо в золото. Отталкиваясь от такого понимания, мы должны с вами изучать эту тему Бодхичитты. В прошлый раз мы закончили чтение строфы, которая касалась абсолютной Бодхичитты. И следующая строфа. Its complete joy far excels. So that means when you talk about this ultimate bodhicitta, когда мы говорим с вами об абсолютной Бодхичитте, и если мы спросим, на каких духовных землях мы можем обнаружить абсолютную Бодхичитту, то ответ такой. Ее можно обнаружить на первом из 10 духовных уровней. Уровень, который называется радостный. Почему? Этот первый уровень из 10 называется чрезвычайно радостный. Он называется чрезвычайно радостным, потому что здесь мы можем реализовать бессамостность с точки зрения отрицательных эмоций, а также очищенных состояний. И таким образом вы можете достигнуть равностности в отношении всех явлений, включая положительные эмоции, отрицательные эмоции. И положительные эмоции, и отрицательные эмоции одинаковы в том смысле, что они лишены самобытия. И в этом смысл этой строфы, поскольку ум Бодхисаттвы познает равностность и явлений, и существ, а также деяний ради блага собственного и чужого, дхарматы Будды и собственной дхарматы, его великая радость превосходна. Здесь мы не придерживаемся никакой предвзятости, которая всегда есть у нас, когда мы общаемся с другими живыми существами. И по большей части те проблемы, которые мы сегодня наблюдаем в мире, они связаны с тем, что люди не способны сохранить это равностное отношение. И из-за этого у нас возникает предвзятое отношение к своим друзьям, к своим близким, к себе. И мы таким образом пренебрегаем другими людьми, в особенности, если эти люди наши враги. Поэтому здесь говорится о том, что необходимо придерживаться равностного отношения ко всем, и это очень важный момент. Как я уже говорил выше, если вы по-настоящему рассмотрите природу всех живых существ, то вы увидите, что все мы совершенно одинаковы в том смысле, что все мы хотим счастья и не желаем страдать. И все мы одинаковы также в том смысле, что у нас есть желание обрести счастье и устранить страдания. На этом уровне мы совершенно равны. Right? Так ведь? And as I always say, и как я всегда говорю, когда мы приходили на этот свет, рождались, мы были все равны. Между нами не было большой разницы с точки зрения религии, с точки зрения принадлежности к тому или иному государству. Но, к сожалению, по мере того, как мы растем, мы начинаем приобретать разные дурные привычки, начинаем разделять, прибегаем к дискриминации. Поэтому очень важно осознать, что ум, который идет по пути дискриминации, который разделяет себя и других, который идет по пути разделения, этот ум, который разделяет, на самом деле
небольшой ум, мелкий ум, потому что если обратиться к фундаментальному уровню, между всеми нами нет никакого различия, с юга мы или с севера, с востока или с запада, мужчины мы или женщины. Может быть, конечно, поверхностные различия есть между нами, но если говорить о нашем эмоциональном статусе, если говорить о нашем желании счастья и нежелание страдать, в этом плане мы совершенно одинаковы. Но, как я уже говорил, выше, когда мы растем, взрослеем, мы забываем о нашей одинаковости, равностности на фундаментальном уровне, и мы слишком большой упор делаем на поверхностных различиях между нами и готовы друг друга убивать. Именно поэтому у нас такие большие проблемы в современном мире. Но когда вы вступаете на такой уровень, когда вы достигаете равностности, понимаете равность всех живых существ, это очень хорошо. И вы должны также понимать равностность в отношении всех деяний. Вы должны думать так, как все живые существа хотят прекратить страдания. Они хотят прекратить страдания ровно так, как и вы. Как вы хотите прекратить страдания, так и они хотят прекратить страдания. Когда вы понимаете это, вы осознаете равностность с точки зрения деяний, совершенных по отношению к себе и по отношению к другим существам. Вы поймете, что все эти деяния по отношению к себе и к другим имеют одинаковую природу. Таким образом, мы приходим к пониманию равности в отношении деяний. Далее, понимание равности в отношении наивысшего Будды. Если мы посмотрим на нашу высшую природу нас самих и Будды, и, другими словами, если вы посмотрите на пустотную природу Будды и пустотную природу самого себя, то вы увидите, что между нами нет никакого различия. На уровне высшей природы пустоты, нет никакой разницы между пустотностью Будды и пустотностью нас самих, а также пустотностью камня или дерева. Они также, эта пустотность одинакова во всех случаях. В этом смысл строчки понимания равностности Дхарматы Будды. Когда мы постигли равностность на всех этих 4 уровнях, мы обретаем невероятную радость. Это важное замечание. Когда вы проводите различия, когда вы разделяете, вы никогда не сможете обрести великую радость и долгосрочное счастье. Всегда будет какой-то оппонент, какой-то враг, которого нужно сокрушить, которого нужно победить, потому что именно ваше ментальное отношение и заставляет вас вот так разделять. А когда же вы достигаете постижения равности, ваш ум всегда пребывает в состоянии радости, потому что вы видите, что все одинаковы в высшем смысле этого слова. Именно по этой причине этот уровень называется уровнем великой радости. Поэтому этот уровень, это такой уровень, на котором вы обретаете полную и совершенно особую радость, которая превосходит всевозможные формы радости, которые мы ощущаем в нашей жизни, и поэтому этот уровень называется уровень великой радости. Следующая строфа в нашем переводе 56-я. Если объяснять эту строфу, сначала можно дать короткое объяснение, а потом более подробное, то эта строфа гласит: знаете, что абсолютная бодхичитта предполагает 6 качеств: рождение, сыном Будд, широту стремления, энтузиазм, трудам на благо других, подлинное ответственное решение, познание остальных уровней и избавление от завес на высших уровнях. Что это значит? Когда мы развиваем абсолютную бодхичитту, тогда мы можем сказать, что мы рождаемся. Что это значит? Мы рождаемся духовным сыном Будды. Мы рождаемся сыном Будд. Вот что означает слово «рождение» в этой строфе. Далее широта. Что это значит? Поскольку мы взращиваем в себе такой настрой, мы возносим благопожелания и молитвы весьма обширные.
И здесь также говорится об энтузиазме или сорадовании. Когда мы трудимся на благо других, мы испытываем огромную радость, большой энтузиазм. Обычно, когда нас просят потрудиться ради блага других существ, нам не хочется. Но когда вы начинаете видеть, что мы и другие существа равны, и в особенности, когда мы способны увидеть ту великую возможность служить себе и служить другим, то вместо того, чтобы испытывать колебания, нежелание трудиться на благо других, мы увидим, что это совершенно особенный момент. И мы испытаем счастье. Именно поэтому здесь говорится о сорадовании или в нашем переводе энтузиазме. Кроме того, у нас также родится подлинное ответственное решение помогать другим существам. Маленький пример, который мы можем здесь привести, следующий. Представьте себе маму, которая с большой радостью помогает своему ребенку. Вот примерно такое ответственное решение вы принимаете. И далее говорится познание остальных уровней. Речь идет об остальных уровнях, в которых вы тоже будете весьма подкованы, на которых вы будете натренированы, то есть вы будете осваивать и другие уровни. И далее избавление. Когда вы достигаете такого уровня, у вас возникает очень сильное желание уйти с низших уровней и выйти на высшие уровни. Это таково краткое объяснение того, как зарождается абсолютная бодхичитта. Если объяснять это более подробно, а это объясняется в следующей строфе, 57 в нашем переводе, мы с вами уже перечислили 6 пунктов, и эти 6 пунктов теперь будут более подробно объясняться. Первое. Преданность дхарме – ее семя. Вы сажаете семя. У вас есть большой интерес, большое намерение изучать учение Махаяны. У вас проявляется огромный интерес к дхарме. И здесь приводится такой пример, когда семя засеивается в чрево матери, в конце концов возникает ребенок. Это семя для вас – это интерес к дхарме. И вы в конечном итоге рождаетесь из чрева матери, а эта мать – высшая парамита, праджня парамита. То есть вы медитируете о шуньяте, и эта медитация о шуньяте становится матерью, которая рождает ребенка. Блаженство медитации – ее утроба, сострадание, заботливая няня. То есть праджня парамита возможно, потому что вы развиваете аналитическую медитацию, а также однонаправленное сосредоточение. Вы рождаетесь из этого блаженства медитации. Вы объединяете шамадху и випашьяну. И здесь сострадание будет вашей заботливой няней. И праджня парамита, высшая парамита, которая возникла благодаря объединению шамадхи и випашьяны, дальше пестуется и лелеется с помощью сострадания, заботливой няни. Если есть эти 4 причины, то мы можем родиться, прийти на свет как духовное дитя Будды, как духовный сын Будды. В этом раскрытие первого пункта, который мы кратко обсудили, пункта рождения. Следующий пункт – широта. Рождение мы объяснили, а теперь второй пункт – широта стремления. Что это значит широта? На этом уровне у нас должны быть обширные стремления. Эти обширные стремления представляют собой результат осуществления 10 великих молитв или 10 великих пожеланий. Поскольку она осуществляет 10 великих стремлений, ее следует знать как обширную. Следующий пункт – это сорадование или в нашем переводе энтузиазм. Что это значит? Даже если вам придется работать на благо живых существ в течение долгого времени, и вам придется очень интенсивно работать,
вы не будете падать So духом. that is the indication that you really И have это developed this говорит о том, rejoicing when it что comes вы to working for действительно others and смогли others. развить в себе энтузиазм, So you will see сорадование that as a golden opportunity. трудам во благо других, And, потому что вы видите в like, for трудах на example, благо if других you золотую have возможность. to do something which you Представьте like very себе, что much, вам then you will never get предстоит tired. делать то, что вам очень Then нравится fourth делать, и is вы никогда не wanted to будете reach a purity of испытывать thought. усталости. Следующий Purity of пункт thought means now you have already – approached very ответственное close to решение enlightenment, или чистая мысль. Вы and уже очень very soon близко you will be able to подступили actualize the к Buddhahood. пробуждению. Очень скоро вы And, осуществите состояние Будды. And you have now known the method and means to actualize Теперь that вы Buddhahood. знаете все эти средства, So которые it is in this необходимы для sense того, that you чтобы have осуществить taken состояние Будды. your thought С and этой express точки yourself as зрения можно responsibility. сказать, что вы взяли на себя настоящее, Learn it in the подлинное, remaining ответственное points. решение. One is И следующий пункт – познание well-versed остальных уровней. in the remaining Когда вы of the spiritual grounds other than the first подкованы spiritual ground. не только в первом уровне, но и также в остальных оставшихся уровнях. So which means you become Это well-versed значит, how to cultivate что вы хорошо the remaining понимаете, spiritual ground. You know как the вам process for the проходить remaining spiritual остальные grounds. духовные They are written уровни. in Вы Sutta. знаете причины и природу этих духовных Okay. уровней. Then definite emergence or renunciation. И далее, Here means избавление от завес или же отречение. you are able to know Это означает, correctly что теперь вы the способны causes очень хорошо and the понимать natures and the fruits, причины, the природу terminologies that is и being used. плоды, а также используемую терминологию. And when you mentally reflect on all these И things, когда ментально вы размышляете обо всем этом, although you will have this very clear хотя understanding in the conventional sense, у вас but you будет will not хорошее see them понимание as an на object относительном уровне, to develop grasping. но So все-таки there will be вы не no испытываете никакого perception of цепляния. seeing these objects as having inherent existence. Вы не будете думать, что And все you эти will realize объекты that that is обладают only самобытием. something that И вы is будете understood понимать, on the conceptual level. что все Now, то, что вы when you понимаете, believe the понимается conviction that there is концептуально. no object Когда вы having inherent осознаете, independent что нет ни existence, одного объекта, then который through бы that обладал самобытием, understanding, то you с will also be помощью able to этого know понимания that the вы subjective также mind, сможете which понять, что perceives субъективный which ум, recognizes this object, который also постигает, is a mere познает данный object of объект, perception and does not have это inherent тоже independent всего-навсего existence. концепция. Этот ум So it is также in не this way обладает that you самобытием. emerge out from this Рассуждая таким and move образом, to the higher spiritual вы grounds. сходите с этого уровня и поднимаетесь на высшие уровни. Then from verse 11, Следующая we'll talk строфа, about начиная с 11 строфы, 22 different types of bodhicitta. мы Because будем of рассуждать accomplishing о the 10 разных prayers, видах its бодхичитты. extensiveness should be understood. Because of not getting saddened by long hardship, Так presence как of ею enthusiasm should познается be близость пробуждения, бодхисаттва internalized. познает метод его достижения, знайте его как So чистое that ответственное means решение. out of the Также 22 она приводит к искусности в bodhicittas, методе и достижении других in the уровней. case of the first bodhicitta, Есть несколько видов бодхичитты. Если говорить о this first первом виде bodhicitta is бодхичитты, то первая compared бодхичитта, она to a сравнивается ground, to the earth. с землей, Just с as the почвой. earth is the basis И говорится, что подобно тому, all kinds of plants and trees and so как forth, земля дает рождение similarly, when we растениям, achieve the деревьям, middling level of the first подобно path этому, of accumulation, когда мы доходим до and середины then первого that пути, acts as пути a накопления, basis and то foundation это служит for developing основой, all qualities фундаментом until для you того, чтобы achieve взращивать Buddhahood. разнообразные качества, которые необходимы нам вплоть до достижения состояния Будды. Гишела сейчас Because of комментирует строфу 61. oh, sorry. This already we read. Впервые порожденная устремленность подобна This земле. verse 11 already we read. Verse 12 also we already read. Мы прочитали 11 строфу, 12 строфу. Verse 13 also we already read. Sorry. Because we were explaining these six points. Сейчас Гишла говорит, что он видит, что мы некоторые строфы прочитали. Presence of enthusiasm should be internalized. Realization of closeness to enlightenment
Так как ею познается близость к пробуждению, и бодхисаттва познает метод его достижения, знайте ее как чистое ответственное решение. Также она приводит к искусности в методе достижения других уровней. Поскольку при обдумывании характеристик уровней, так как они изложены, абсолютная бодхичитта позволяет осознать, что они лишь представления. Помните, я говорил вам, что и объект, и субъект не обладают самобытием. Мы переходим с первого уровня и идем дальше. Это 60-я строфа. Гешла немного запутался в строфах, в нумерации строф. И затем мы переходим к разделу, который в нашем тексте называется «22 аллегории развития бодхичитты». Вот, сейчас мы переходим к 61-й строфе, и я уже сказал, что бодхичитта, впервые порожденная бодхичитта, подобна земле. Земле, которая рождает различные растения, различные деревья. И, как я уже говорил выше, когда вы достигаете середины первого из 5 путей, то это служит основой для взращивания различных качеств, которые потребуются нам вплоть до достижения состояния Будды. Поэтому говорится, что это бодхичитта подобно земле. Следующее. Говорится, что другая напоминает прекрасное золото. Это вторая бодхичитта из 22. Когда мы говорим о вот этой второй бодхичитте, здесь мы фокусируемся на благополучии других существ, и у нас есть желание помочь как можно большему числу живых существ. Именно поэтому такая бодхичитта сравнивается с прекрасным золотом. Вы можете помещать золото в огонь, но все равно форма и цвет золота не изменится. Поэтому такая бодхичитта действительно похожа на прекрасное очищенное золото. Когда вы развиваете вот эту вторую бодхичитту, то вы испытываете желание принести краткосрочную или долгосрочную пользу живым существам, и это желание никогда не меняется. Это желание принести пользу подобно прекрасному золоту, очищенному золоту. Третья бодхичитта. Она походит на растущую луну. Что это обозначает? Когда вы прилагаете усилия, когда вы стремитесь развивать 6 совершенств, то тогда ваша бодхичитта подходит на растущую луну, потому что ваше желание практиковать становится все больше и больше. Следующая бодхичитта подобна огню. Другая бодхичитта подобна огню. Что это значит? Когда вы развиваете эту особую ответственность, особое ответственное решение, и вы хотите развивать в себе высшие духовные качества, то это служит топливом, который подпитывает полыхающий огонь. У вас есть настоящее ответственное решение, и в силу этого развиваются ваши духовные качества, подобно тому, как если мы подбросим топливо в огонь, огонь будет разгораться все больше и больше, языки пламени будут становиться все больше и больше. Если вы обладаете совершенством даяния, если вы то сейчас мы переходим к 62-й строфе. Говорится, что такая бодхичитта похожа на великий клад. Когда у вас есть совершенство даяния, то это все равно, что обладать великим кладом. Потому что если у вас есть великий клад, то тогда вы сможете удовлетворить нужды многих живых существ. И эта сокровищница никогда не истощится, в этом смысл. Другая походит на месторождение драгоценностей. Это значит, что когда вы обладаете совершенством нравственности, то это как источник множества великих драгоценностей. Как говорил Нагарджуна в своем послании другу, нравственность похожа на землю.
can get their support. которая поддерживает как движимое, так и недвижимое. Таким образом, такая земля, такая основа может держать все духовные качества. Это очень важно из 3 тренировок, как мы знаем. Самое важное – это нравственность, потому что нравственность представляет собой фундамент для дальнейшего развития, сосредоточения и мудрости. По существу это означает, что если вы придерживаетесь чистой нравственности, это значит, что вы воздерживаетесь от негативных деяний и накапливаете благие деяния и занимаетесь принесением блага другим существам, то вашему уму не нужно будет сожалеть и раскаиваться. Ваш ум будет прохладный, то есть спокойный, он будет свободный, он будет спокойным, и вы сможете взращивать любые качества, включая сосредоточение, аналитическую медитацию и так далее. В этом смысл. Здесь мы должны очень ясно видеть, как всегда говорит его святейшество Далай-лама, если можете помогать другим, помогайте, если не можете, хотя бы не вредите. В буддизме, когда мы говорим о нравственности, то имеется в виду не то, что мы придерживаемся дисциплине, которую кто-то нам насаждает. Нет. Нравственность означает, что мы воздерживаемся от негативных деяний, мы развиваем благие деяния и идем повне и стараемся помогать другим как можно больше, всеми силами. Это надлежащий образ жизни. И если у нас вот такой надлежащий образ жизни, нам будет гораздо легче развивать другие качества. Если у нас нет душевной чистоты и нравственности, нам будет очень трудно развить другие качества. Сосредоточения мы не добьемся, памятования не добьемся, сосредоточения не добьемся. Способность анализировать будет отсутствовать, потому что наш ум возмущен, наш ум не умиротворен. Нам будет очень сложно развивать какие бы то ни было благие качества. В этом смысл. Когда мы обладаем совершенством терпения, then you will not easily be moved or disturbed and fluctuated by others' actions. Нас будет очень сложно сбить с пути. Мы будем похожи на океан с недвижимой глубиной. У нас будет терпение. Терпение можно сравнить с океаном. Это то, что нам необходимо в современном мире. Потому что если у вас нет определенной стабильности, целостности со своей стороны, если у нас не будет надлежащего образа мысли, если мы не будем постигать реальность, то нас будет носить из стороны в сторону под воздействием обстоятельств, под воздействием меняющихся обстоятельств, изменяющейся среды. Поэтому чрезвычайно важно придерживаться терпения. Потому что если перед нами нетерпеливый человек, ему ничего не добиться, ничего не достичь. Как говорил Шантидева Бхаттичарья Аватаре, давайте забудем о духовных практикующих. Даже обычные люди, такие как, например, фермеры или рыбаки, для того, чтобы вырастить урожай, для того, чтобы попросту поймать рыбу, потребуется очень много терпения. Если вы понаблюдаете за рыбаками или за крестьянами, фермерами, которые работают в полях или которые плавают по воде для того, чтобы поймать рыбу, им необходимо терпение. Иногда им нужно претерпевать, переносить огромную жару, потому что если скажешь, мне очень жарко, не могу ловить рыбу, не могу выращивать урожай, ничего не добьешься, поэтому терпение имеет огромное значение. И это терпение, которое помогает нам добровольно брать на себя страдания. Это терпение, которое поможет нам развивать в себе духовные качества. Это терпение, которое поможет нам переносить вред, причиняемый другими. Потому что если у нас нет такого терпения, которое подобно океану, наш ум будет чрезмерно возмущен. Жизнь полна взлетов и падений. Ситуации могут поменяться в любой момент времени. Трагедия
может прийти к нам в любой момент, в разных формах, по множеству формах. Не только войны и конфликты, может быть пандемии, может быть смерть наших близких родственников. Мы можем работы лишиться. Я не говорю, что жизнь — это совокупность трагедий. Нет. У нас, конечно, есть и счастье, но есть и проблемы, которые непременно нас посетят. И если в таких случаях в вашем уме нет терпения, или то, что мы называем стойкостью, если у нас нет этой стойкости, способности возвращаться к точке опоры, то нам будет очень трудно. Мы будем слишком уязвимы перед лицом даже маленьких проблем. Как Шантидева говорил Бодхичарья о аватаре, он пишет там: посмотрите на двух людей, на два вида людей, на труса и на мужественного человека. Два человека, смельчак и трус, отправляются на поле сражения. Трус, даже если он видит свою собственную кровь, он боится, а смельчак, вне всякого сомнения, пойдет на поле сражения без колебаний. Стоит трусу увидеть кровь, собственную кровь, он сразу же испугается и не сможет сражаться. Для кого-то трудности — это что-то прекрасное. Это то, что позволяет развивать свои духовные качества. Поэтому все зависит от вашего ментального настроя, как вы видите те или иные вещи. Итак, идея здесь следующая. Какие бы трудности мы ни увидели, с какими бы трудностями мы ни столкнулись, нам нужно сохранять стойкость. Они не должны нас сломить, в этом смысл. И вот еще два вида бодхичитты, подобное алмазу или ваджи и подобное меру. Что это значит? Когда мы развиваем совершенство усердия, ничто не заставит нас приступить наши обязательства. Когда мы достигаем совершенства усердия, ничто не может нас потрясти. Мы не будем поддаваться ленности. Например, обычно, если мы не развили в себе совершенство усердия, мы всегда устремляемся к каким-то маленьким целям и всегда идем на поводу лености. А что такое леность? Леность — это не только когда мы ничего не делаем. На самом деле леность бывает разных видов. Есть, конечно, такая разновидность лени, когда мы ничего не делаем, а есть и такая, когда мы слишком привязаны к каким-то бессмысленным вещам. Нам будет казаться, что мы что-то делаем полезное, но если посмотреть в широкой перспективе, то такой внутренний настрой тоже является ленью. Лень также и то, когда мы смотрим на самого себя свысока, недооцениваем свои способности и говорим: ну я на это не способен, мне не хватает ума, у меня нет хорошего учителя. Мы придумываем самые разные отговорки и не прилагаем никаких усилий. Это тоже одна из разновидностей лени. Так что есть много разновидностей лени. Но когда мы достигаем совершенства усердия, никакая лень нам не препятствие. Потому что усердие или усилие — это не просто то, что мы усердно трудимся, но это еще то, что мы черпаем величайшую радость в том, что мы совершаем. Когда наш ум полон такой радости, нас никто не остановит. Представьте себе человека, который очень любит играть в футбол, или человека, которому нравится играть на музыкальном инструменте. Вы, конечно, можете сказать такому человеку: пора кушать, там обед вас ждет. А этот человек говорит: нет, я хочу еще в футбол поиграть, или я хочу еще одну песню спеть. Так что вот это умение черпать радость в том, что мы делаем, имеет огромное значение, в особенности, когда речь идет о том, чтобы развивать внутренние качества. Когда мы думаем: я человек, и это именно то, что я должен делать, потому что много чего мы можем делать, будучи человеком, но многие из наших деяний не имеют смысла, это просто времяпрепровождение. Я, конечно, не призываю вас полностью отказаться
отказаться от каких-то радостей жизни, но нужно научиться правильно радоваться. Нельзя радоваться, например, чему-то за счет страданий и несчастья других. Нужно делать важные и правильные вещи, так чтобы наш ум был полон радости, полон счастья. И это то, как мы переходим с одного духовного уровня на другой духовный уровень, с одного духовного пути на другой духовный путь. И еще одна бодхичитта, которая сравнивается с горой Меру. Когда мы достигаем совершенства сосредоточения, то это бодхичитта связывается с очень мощной горой, горой Меру. Эта гора несокрушимо стоит на месте, и никто не может ее сдвинуть, сотрясти. Когда мы достигаем совершенства сосредоточения, мы не будем отвлекаться ни на какие другие внешние факторы. Следующая строфа, 63. Есть еще бодхичитта, которая подобна царю врачевателей. Когда мы достигаем совершенства мудрости, то мы обретаем бодхичитту, подобную царю врачевателей. Когда у нас есть совершенство мудрости, мы способны устранить все болезни, связанные с двумя завесами: завесой отрицательных эмоций и завесой к всеведению. Мы способны устранить обе завесы. Вот почему такая бодхичитта сравнивается с царем врачевателей. И еще бодхичитта, напоминающая большого друга. Когда мы обретаем 4 неизмеримых, любящую доброту, сострадание, радость и неизмеримую равность, когда у нас есть эти 4 неизмеримых качества, то тогда мы словно бы обретаем большого друга, друга, которому мы можем доверять. Представьте себе очень надежного большого друга. Вы больше никогда не оставите своих последователей ни в краткосрочной, ни в долгосрочной перспективе. Вы всегда будете присматривать за теми, кто идет за вами, потому что у вас есть любящая доброта, великая радость, великое сострадание. Когда у вас есть великая радость, вы никогда не будете испытывать зависть, видя достижения других людей, и также вы будете обладать великой равностью, и вы станете сами большим, надежным другом для множества живых существ. Then this is like a very melodious song. И когда вы будете... Because then at that level you are able to give this pleasant teachings, pleasant and meaningful. Вы будете иметь способность даровать прекрасные учения. Поэтому говорится, что есть бодхичитта, которая напоминает приятную музыку. И своими словами вы будете привлекать к себе последователей. Это как если человек с красивым голосом исполняет какую-то музыку, то люди стекаются к такому человеку. Так и вы. Вы будете обладать способностью своими словами привлекать людей. Now the 4 individual realization means individual understanding of the Dharma. Здесь говорится также об индивидуальном понимании дхармы, понимании слов дхармы, пониманию уверенности и так далее. Когда вы обладаете 4 опорами, то тогда вы становитесь подобным царю. Вот у нас есть бодхичитта, подобная драгоценности исполнения желаний. У нас есть бодхичитта, подобная солнцу, бодхичитта, подобная приятной музыке и подобная царю. Я тут немножко перепрыгнул. Мы говорили сейчас
Мы говорили о 4 неизмеримых, а потом я пропустил строку. Мы прочитали про надежного друга, и есть еще 12-я бодхичитта, подобная драгоценности, исполнение желаний. Когда вы обладаете 5 видами ясновидения, то вы подобны драгоценности исполнения желаний. Драгоценность исполнения желаний – это то, что дарует вам то, что вы хотите получить. Подобным образом, с помощью 5 видов ясновидения вы можете направлять живых существ согласно их желаниям. Именно по этой причине бодхисаттвы хотят развивать в себе ясновидение, для того, чтобы помочь живым существам. И еще одна бодхичитта номер 13, которая подобна Солнцу. Здесь вы обладаете 4 способами привлечения учеников. Такая бодхичитта подобна Солнцу. Когда поднимается солнце, она помогает взращивать урожай. Подобным образом, когда мы обладаем 4 способами привлечения учеников, у нас есть возможность приводить к зрелости добродетельные умы живых существ. 4 вида привлечения учеников. Первое – дарование материальных предметов, то есть оказание материальной помощи живым существам. Второе – произнесение приятных речей, то есть учений по дхарме. Третий способ – мы просим живых существ жить в соответствии с дхармой. И четвертое – когда мы сами живем сообразно тому, чему мы учим. Потому что если мы будем только просить других жить так, а сами мы не будем притворять это на практике, тогда другие люди к нам не прислушаются, потому что они будут видеть, смотрите, учитель говорит одно, а делает другое. Таковы 4 способа привлечения учеников. 4 способа привлечения учеников не означает, что мы превращаем всех в буддистов. Нет, смысл такой. Если мы по-настоящему хотим вести живых существ по пути к освобождению, к нирване, мы должны не только говорить, но еще сначала материально помогать, для того, чтобы человек, ощутив вашу помощь, был готов вас слушать. И тогда на втором уровне мы даруем учение по дхарме, мы ведем живых существ, мы даруем им наставления, вот так. Затем мы должны сами притворять на практике то, что то, чему мы учим. И так живые существа соберутся вокруг нас. В этом смысл. Then I missed that this one already I explained. И вот это я пропустил. И далее. Другая напоминает приятную музыку Гандхарв. Это то, что я сказал вам уже, это 4 индивидуальных знания. Это то, что я вам уже объяснил. Следующее. Бодхичитта подобно царю. Здесь 4 опоры имеются в виду. Обладание 4 опорами подобно царю. Царю, который никогда не обманет своих подданных, своих граждан. 4 опоры, многие из вас знают. 4 опоры – это когда мы говорим об учении и учителе, то мы больше опираемся на учение, нежели на учителя. Это очень важно, потому что большинство из нас, конечно, мы устремляемся вслед за славой учителя, его именем, но в тексте говорится, нужно больше опираться на учение, а не на учителя. Не нужно бежать за славой и добрым именем учителя, но посмотрите, что именно какое именно учение он дает. Полезное ли это учение? Правильно ли это учение? Если да, то нужно идти к учителю, который дарует такое учение. Поэтому из 2 учителей, из этих 2 мы должны устремляться не к учителю, но к учению. И далее, когда мы следуем учению, нужно обратить больше внимания не на красоту слов, а на смысл, потому что учитель может красиво рассуждать, но если его слова лишены смысла, например,
Представьте себе, что кто-то написал текст о том, как проанализировать зубы у вороны. Во-первых, у вороны нет никаких зубов, но как бы то ни было, в прошлом кто-то составил такую большую книгу о том, как проанализировать наличие зубов у вороны. Так что и здесь у нас может быть много разных текстов. Насколько я помню, есть 9 разных видов текстов. Есть первый текст, текст бессмысленный. И я думаю, это большинство книг, которые сегодня публикуются, это бессмысленные тексты. Есть тексты, которые извращают смысл. Третий вид текстов – это учения, которые нам дают правильный смысл. Буддийское учение, буддийские тексты – это тексты, которые объясняют правильно смысл. И есть тексты, которые предназначены исключительно для слушания, просто для слушания, не для практики. И есть тексты, которые написаны только для диспутов, для сухих философских дебатов. А вот буддийское учение предназначено для практики. И есть другие тексты. Тексты, которые написаны, например, для того, чтобы других обмануть. Например, те книги, которые написаны о том, как вести бизнес, то это книги как раз об этом, как обмануть людей и извлечь из них материальное обогащение. Как, исходя из хитроумия и обмана, пишутся и такие книги. Есть другие тексты, которые, например, лишены любви и сострадания. И есть еще один уровень текстов. Это тексты, которые преподаются или пишутся для того, чтобы помочь избавить существ от страданий. Это есть учение Будды. Из 9 категорий или форм текстов буддийское учение – это учение, во-первых, исполненное смысла. Этот разряд текстов – это учение, которое предназначено для искоренения страдания. И это учение, которое предназначено для практики, а не только для философских дебатов. А потому опирайся больше на смысл, нежели на красноречие. Когда же мы говорим о понимании смысла, опирайся больше на окончательный смысл, а не на смысл, нуждающийся в толковании. Будда преподал множество текстов, и прежде всего 2 категории. Первое – учение, нуждающееся в толковании, а второе – учение окончательного смысла. Несмотря на то, что Будда действительно постиг, как вещи существуют на самом деле, но он не мог напрямую вот таким образом даровать свое учение всем людям, потому что у людей разные ментальные наклонности, поэтому он даровал 2 вида учений. Он даровал, во-первых, учение, нуждающееся в толковании, тем людям, которые могут на сегодняшний момент только такие учения переварить. Потому что если вы такой человек, который еще не готов к учениям о пустоте, вам нельзя давать такие учения. Поэтому довольно разумно постепенно вести живых существ. Это как мы поступаем с детьми. Сначала детский сад, потом 1 класс, 2 класс, 3 класс, 4 класс. Поэтому, учитывая ментальные наклонности, учитывая интересы живых существ, Будда даровал 2 вида учений. Учение с прямым смыслом и нуждающееся в толковании. Поэтому говорится, что, исходя из учений разного смысла, мы должны опираться на учение прямого или окончательного смысла, потому что учения, нуждающиеся в толковании, должны быть интерпретированы, должны быть разъяснены. Например, есть история об Аджая Шатру, которую я вам прежде объяснял. История о человеке, который убил своего отца, потому что кто-то ему сказал, что если не убьешь своего отца, то отец так никогда и не умрет, и так никогда и не станешь царем, ты должен его погубить.
Вот такой совет дал этому человеку, Аджая Шатру, дурной друг, и он убил отца, а потом испытал колоссальные угрызения совести. Что это значит угрызение совести? Он впал в депрессию. Для того, чтобы выйти из этой депрессии, кто-то посоветовал ему отправиться к Будде. И вот он идет к Будде, он просит у него наставлений, а Будда сказал: не о чем беспокоиться, отца и мать необходимо погубить, необходимо убить. И в силу того, что у Аджая Шатру было доверие к Будде, когда он услышал эти слова от Аджая Шатру, он подумал: я сделал все правильно. Он вышел из своего состояния депрессии, пришел в себя. Когда он уже пришел в себя, Будда сказал ему: а теперь посмотри. Когда я сказал, отца и мать нужно погубить, я не говорил о физических, биологических отце и матери. Я говорил о неведении и о деяниях, о загрязненных деяниях. Это все наши отец и мать, которые влекут за собой все наши страдания и проблемы. Таким образом, рассуждая искусно, он смог постепенно вести по правильному пути Аджая Шатру. Поэтому, когда говорится о смысле, нужно опираться на учение с окончательным смыслом, а не на учение со смыслом, нуждающимся в толковании. И далее говорится, что нужно опираться на изначальную мудрость или просто на мудрость, а не на более грубые уровни сознания. Если мы хотим с помощью грубого уровня постичь пустоту, у нас не получится точно постичь пустоту. Поэтому окончательный смысл мы понимаем с помощью изначальной мудрости. Таковы 4 опоры. Практикуя таким образом, мы будем уверены, что мы не потратим время впустую. Когда мы обладаем мудростью и заслугами, то тогда мы как будто бы обрели сокровищницу, в которой разные виды богатства. У вас будут огромные запасы мудрости и заслуг. Когда у вас есть 37 факторов, ведущих к просветлению, то можно сказать, что мы действительно вступили на широкую дорогу, на шоссе. Итак, другие виды бодхичитты подобны широкому пути из сокровищницы. Обладание 37 факторами, ведущими к пробуждению, подобно вступлению на широкий путь. Среди 37 факторов, во-первых, у нас есть 4 вида памятования: памятование о теле, памятование об ощущениях, памятование о сознании, памятование о явлениях. И еще 4 чистые оставления. Далее 4 чудодейственных деяния, 5 сил, 5 чувств, и еще 7 факторов, ведущих к просветлению, и восьмеричный путь. Таковы 37 факторов, ведущих к пробуждению. Из этих 37 факторов, ведущих к пробуждению, давайте вернемся к первому набору. Это 4 памятования. 4 памятования – это, по сути, та практика, которой нас призывают, когда мы изучаем из 4 благородных истин первую благородную истину, истину о страдании. Когда Будда преподал 4 благородные истины, то первая благородная истина была истиной о страдании. Она обсуждается на основе 4 факторов: непостоянство, страдания, пустота, бессамостность. По сути, это значит, что мы должны поддерживать в себе памятование о своем теле, о своих ощущениях, о своем сознании
и об остальных явлениях, в особенности о том, что необходимо отвергнуть и что необходимо обрести. Памятование можно поддерживать по отношению к множеству разных вещей, но прежде всего нужно направить это памятование на самого себя. То есть нужно наблюдать за своим телом, нужно смотреть, видеть реальность своего тела. Реальность тела в том, что это не чистое тело, это загрязненное тело. Почему мы должны об этом размышлять? Мы должны размышлять об этом, потому что нам нужно видеть реальность. Почему нам нужно видеть реальность? Для того, чтобы избавиться от цепляния, высокомерия и гордыни, которая возникает от того, что мы видим свое тело очень чистым. А еще посмотрите на свои ощущения. Мы должны поддерживать памятование по отношению к своим чувствам, ощущениям. Если говорить о наших ощущениях, у нас всегда есть большое желание обрести счастье, есть нежелание страдать, и есть нейтральные чувства. На основании этих ощущений у нас возникает одержимость, возникает цепляние. Это цепляние возникает с опорой на тело. Это необходимо понимать. И далее, третье. Посмотрите на свой ум. Ваш ум непостоянен. Ваши ощущения непостоянны. И ваш ум, когда мы говорим о себе, мы часто ставим знак равенства между умом и своим «я». Так ведь? Когда мы должным образом размышляем о природе своего сознания, то в нас начинает возникать ощущение своего «я». Конечно, «я» связано с умом, но постоянного «я» не существует. Наш ум меняется от одного мгновения к следующему. Так мы понимаем, что у нас нет постоянного «я». Когда мы говорим, что у нас нет постоянного «я», то это не значит, что когда мы умрем, наше «я» прекратит существование, потому что когда мы умрем, наше «я» продолжит свое существование. Наша самость, наше «я» будет продолжать существование вместе с умом. Поэтому, рассуждая так, мы избавляемся от двух крайностей. От понимания постоянства нашего «я» и от ощущения, что со смертью нашего тела наше «я» полностью прекратит свое существование. Далее, когда мы говорим о памятовании о явлениях, когда мы развиваем памятование, то мы поймем, что все явления одинаковы. Одинаковы в том смысле, что ни одно из них не обладает самобытием. Но предшественник этой практики памятования – это практика осознанного дыхания, осознавание вдоха и выдоха. Это то, что многие из вас знают. Итак, 37 факторов пробуждения сродни широкому пути. Почему это так? Потому что 37 факторов или 3 яны, 3 колесницы. Это то, что нам необходимо для того, чтобы пройти по широкому пути. Когда мы взращиваем бодхичитту плюс к 37 факторам пробуждения, то тогда мы вступаем на такой путь, по которому идут высшие существа Махаяны. Далее мы обретаем шамадху и випашьяну. Это то, что похоже на колесницу или на коня усмиренного, коня объезженного, коня послушного. Потому что когда вы достигаете состояния шамадхи и випашьяны, направленного сосредоточения и аналитической медитации, вы достигаете такого состояния, которое носит название непребывающая нирвана. Это не что иное, как состояние Будды. Состояние Будды называется непребывающей нирваны, потому что в этом случае вы уже не будете впадать в крайность нирваны,
одиночная нирвана, нирвана только для себя, и вы также не пойдете во вторую крайность. Крайность сансары, крайность круговорота бытия. Если вы остаетесь в сансаре, в круговороте бытия, это одна крайность. Вы можете выйти из сансары, достичь освобождения, но если это одиночная нирвана, нирвана для себя, то это не состояние Будды, это не полная нирвана. Да, возможно, вы достигли освобождения для себя, но как же обстоит дело с остальными живыми существами, с вашими братьями и сестрами? Поэтому ваша наивысшая цель – это не просто какая угодно нирвана. Это должна быть непребывающая нирвана. Нирвана, которая не пребывает ни в сансаре, ни в одиночной нирване только для себя. То есть вам необходима такая нирвана, которая представляет собой полное пробуждение, полное всеведение, когда вы неустанно работаете на благо всех живых существ. Когда вы достигаете такого сочетания Шамадхи и Випашьяны, то вы вступаете в град всеведения, состояние Будды. Okay. Ну что же. Я думаю, можем на сегодня здесь остановиться. Мы с вами достигли 65-й строфы. Гешла, большое вам спасибо. И теперь у нас осталось время для вопросов. И пока я жду, когда наши слушатели отправят свои вопросы. Сегодня у нас предпоследняя сессия в этом цикле. У нас будет еще одна сессия в следующий раз, потому что я пообещала до конца апреля. Потом мы с вами прервемся, хорошо? Мы завершим главу по Бодхичитте на следующую среду. Гешла, у нас есть несколько вопросов, которые нам прислали, пока наши слушатели формулируют свои вопросы. Гешла, в прошлый раз вы сказали, что мы слишком цепляемся за свою ограниченную картину мира, где все вращается вокруг людей, вокруг их нужд и их бед. Как вы думаете, Гешла, нужно ли нам больше думать, например, о животных для того, чтобы превозмочь это ограниченное представление? Поможет ли это? Да, в буддизме мы говорим о благополучии всех живых существ. Конечно, сюда включаются и животные. Нам нужно помнить обо всех живых существах. Я всегда говорю, думайте глобально, действуйте локально. Живые существа, с которыми мы сталкиваемся на повседневной основе. И по отношению к которым мы поступаем агрессивно. Это не столько животные, сколько люди. Поэтому люди на первом месте, но и о животных здесь тоже нужно подумать. Следующий вопрос, Гешла. Иногда говорится, что мы должны прилагать усилия для того, чтобы развивать терпение и превозмогать гнев. Но мы также слышим, что очень сложно преодолеть гнев и отпечатки гнева, если мы не достигли прямого постижения пустоты. Нужно ли нам прилагать усилия в избавлении от гнева, если мы еще не достигли прямого постижения пустоты? Потому что если мы не постигли пустоту, гнев всегда будет проявляться в неблагоприятных ситуациях. Ваш вопрос напомнил мне о ремарке его святейшества Далай-лама. Некоторое время назад его святейшество сказал, если
Если вы не можете сразу попасть в пятизвездочный отель, конечно, хорошо в пятизвездочной мотеле жить, но вы же не будете говорить, если не пятизвездочный отель, то тогда я вообще не пойду в никакой ресторан и кушать вообще не буду. Так и здесь нужно, конечно, развивать постижение пустоты, но в любом случае нужно развивать терпение постепенно, поступательно, потому что нет такой кнопочки, на которую мы нажмем, и сразу же достигнем результата. Любая практика сострадания или терпения развивается постепенно. Конечно, очень сложно развить терпение, потому что мы привыкли к негативному мышлению, и плюс к этому мы окружены очень интересными живыми существами. И влияние общества на нас все время оказывает. Это огромное влияние всех этих сияющих гаджетов, которые наводняют рынок. Как я уже говорил вам прежде, негативные эмоции, они есть в нас. Они здесь. Объекты, вызывающие негативные эмоции, они тоже есть. Они присутствуют. Объекты негативных эмоций огромное количество. Они есть, они присутствуют. И мы неправильно поступаем по отношению к объектам, которые вызывают негативные эмоции. Поэтому, когда объединяются поленья и огонь, огонь непременно возгорится, пламя непременно возгорится, поэтому нам нужно памятование, бдительность и так далее. Что я хочу сказать? Конечно, было бы замечательно, если бы мы за один день достигли пробуждения, но это попросту невозможно. Но это не означает, что мы не способны добиваться прогресса. Если посмотрите на жизнь человека, это касается не только об изучении буддизма, но просто посмотрите на простого человека. Например, пока вы молодой, вы можете быть очень взрывным человеком, гневливым, но потом проходит жизнь, вы проходите много трудных ситуаций, и естественным образом вы становитесь мудрее и терпеливее. И это показывает нам, что единственное, как мы можем стать счастливым и мирным, если мы развиваем терпение. Сами жизненные уроки говорят нам о том, что терпение необходимо, и развивать его можно также медленно, но верно. Большое спасибо, Гишела. И я вижу, что к нам поступил вопрос. Аснали Гупта, пожалуйста. Намасте, Гишела. У меня к вам вопрос. Вы говорили, что нужно опираться на изначальную мудрость, а не на грубый уровень ума. И я всегда думаю о том, что есть такой термин «концептуальные мысли» и «неконцептуальные мысли». Что такое неконцептуальные мысли? Здесь здесь мы не говорим о визуальном восприятии, которые смотрят на объект. Визуальное восприятие не концептуально. Вы можете видеть с помощью визуального восприятия чистую истину. Но мы говорим здесь не об этом. Мы говорим о ментальном сознании. У ментального сознания есть концептуальные и неконцептуальные уровни. Концептуальные мысли – это то, что вы приобрели, отталкиваясь от своего прошлого опыта, или когда вы планируете будущее, проявляются ваши концептуальные мысли. У вас есть какие-то идеи, но у вас эти идеи выстраиваются с помощью каких-то общих представлений. Это не прямое восприятие. Но когда вы начинаете заниматься практикой по отношению к данному объекту, то ваш ум проясняется, ваше сознание проясняется и постепенно становится неконцептуальным. В том смысле, что вы получаете способность видеть эти объекты с помощью ментального сознания, так как глаз, визуальное восприятие воспринимает объект без посредников. Если я попробую вот сейчас что-то увидеть с помощью
этой ткани, эта ткань не слишком тонкая, но если, например, взять вуаль или, например, женское сари, посмотреть через это сари на человека, то вы увидите, но не ясно. А если я уберу эту вуаль, это сари, то я увижу ясно объект. Я получу вот такое неконцептуальное прямое визуальное постижение. Так и с ментальным сознанием, но нужно ментальное сознание приучать к объекту постоянно. Спасибо, Гешела. Просто мне трудно какой-то пример здесь придумать. Для меня это чужеродная концепция, идея. Ну что же, какой пример вам здесь привести? Давайте представим, что вы в Америке. Я не знаю, где вы сейчас находитесь, но представим, что вы в Америке. Физически вы находитесь в Америке, а потом начинаете думать о своем друге в Индии. Лица этих друзей, которые находятся в Индии, с которыми вы очень близки, которых вы очень любите, этих людей вы можете очень ясно представить. Это будет что-то такое неконцептуальное. А если вы попробуете представить себе человека, с которым вы нехорошо знакомы, они ясно не представлены перед вашим умственным взором. Спасибо, Гешела. Большое спасибо, Гешела. Еще один вопрос от Веры. Она хочет вот о чем вас спросить. Вопрос по теме «Чистые помыслы» или «Чистые намерения». Какие методы работы надо применять нам в этом отношении? Чистые помыслы, в особенности, если вы говорите, например, об альтруизме, о всеобщей ответственности. Как я говорил вам выше, вам необходимо ясно понять, что все живые существа, или, по крайней мере, все люди едины, в том смысле, что они хотят счастья, не желают страдать. Но несмотря на то, что все хотят счастья, не хотят страдать, мы также едины в том, что у всех у нас страдания. И всем нам не хватает счастья и мира. Так много сходства между нами в этом отношении. И все мы одинаковы в том, что все мы рано или поздно уйдем, все мы умрем. И если вы попробуете посмотреть на всех живых существ с этой точки зрения, как мы с вами уже обсуждали, и как мы читали в этом тексте, то вы не увидите никакой причины, почему вы должны заботиться только о себе, только о своих близких родственниках. Конечно, легче сказать, труднее сделать, но, по крайней мере, ментально вы сможете проложить мостик через этот разрыв. Ваше отношение к другим и ваше поведение изменится. Ваша мотивация действительно внесет большое изменение. Если с самого начала вы смотрите на человека и думаете, что это незнакомец, с которым у меня нет ничего общего, то сразу же в вашем сердце появится дистанция. Вы скажете, с какой стати я должен думать об этом человеке? Я его вижу-то впервые. И этот человек кажется не таким уж дружелюбным. У вас возникнет дистанция. Если вместо этого вы подумаете, этот человек сейчас приближается ко мне, может быть, он сейчас что-то мне скажет. Мы все люди. Нам нет нужды представлять друг другу себя, говорить «я человек, ты человек». Мы люди, это главное, это важно. То, что мы, мужчины или женщины, относимся к той национальности или к другой национальности, это все вторично. Самое главное, что мы люди, у нас одинаковые эмоции. У нас есть культурные различия, но, по сути, все мы хотим счастья и не желаем страдать. Вот такие размышления действительно многое меняют. Если взять меня, например, я не такой великий практикующий. Я, конечно, изучил все эти учения,
Но с другой стороны, если камень положить в воду, то как-то уж он размягчится от воды. Так вот и я постоянно слушаю разные учения, но должны были они как-то на меня повлиять. В этот институт, в библиотеку много людей приходит, многие приезжают для того, чтобы со мной повстречаться. Вот сегодня 8 человек меня посетило. И у меня было такое чувство, как будто бы много раз встречались. И эти люди, они были очень счастливы, они улыбались, они смеялись, они были рады со мной общаться. Вот так мы можем сделать свою жизнь счастливой. Так ведь? Это важно. Это очень важно. Все наши различия поверхностны. Они весьма и весьма поверхностны. Вот поговорите немного с человеком, и вы поймете, что перед вами человек, у которого много хороших качеств, и у него тоже есть трудности и проблемы. И с какими-то проблемами вы можете помочь этому человеку. Вы никогда не знаете, чем вы можете помочь. И если у нас такой подход, то мы можем так или иначе помочь людям. Когда мы говорим о помощи, под помощью понимаются не только деньги, но просто поддержать человека. Ваше слово поддержки может поменять другого человека. Поэтому чистые мысли, чистое желание – это желание помочь другому. Почему у нас должно быть такое желание помочь другому? Если вы так спрашиваете, то тогда спросите также, а почему у нас есть желание помогать самому себе? Почему мне так хочется, чтобы другие мне помогли? Нам ведь хочется, чтобы другие пришли к нам на выручку. И это не от того, что мы какие-то особенные, не потому что мы доктора, или потому что мы геше, или потому что мы какие-то известные люди. Мы хотим помогать себе, или чтобы другие нам помогали, просто потому что мы люди, также и с другими живыми существами. О каких бы людях мы ни говорили, из низших слоев общества или высших слоев общества, все равно все эти люди одинаковы. Все мы в сансаре. Все мы бежим, все мы устремляемся в погоню за счастьем и никогда не обретаем вдоволь счастья. Поэтому у нас личные трагедии, личные проблемы. Поэтому, как я всегда говорил, мы словно бы все несемся на лодочке по бушующему морю. Если мы вместе в лодочке несемся по бушующим волнам, единственное, что нам нужно делать, это улыбаться. Так ведь? А посмотрите, какой турбулентный мир сегодня, бушующий океан современного мира. Мне здесь не нужно объяснять сансару с буддийской точки зрения. Просто посмотрите на мир. Мир бушующий в такое трудное время, такое турбулентное время помогает друг другу улыбкой, словами поддержки, оказанием помощи. Это самое главное. Если вы будете жить жизнью, исполненной смысла, то даже если это последний ваш день, вы не будете сожалеть. Так что радуйтесь жизни с такого рода настроем. Если коротко сказать, хорошие мысли, хороший настрой – это желание помочь другим, свести к минимуму их страдания и проблемы. Большое спасибо, Гешела. И к разговору о турбулентном мире. Следующий вопрос от Романа. И он спрашивает, как можем мы освободить от гнева тех, кто, по их мнению, вправе гневаться на нас? Это то, что я всегда говорил. Будда всегда наставляет. Делай то, что действительно может решить проблему, что может помочь избавиться от проблемы. Может быть так, что у человека есть право гневаться на кого-то, но ведь если этот гнев не решает проблему вообще, то он бессмысленен. Поэтому Нагарджуна в одном из своих текстов очень красиво сказал, если хочешь контролировать врага,
работай над своими качествами, делай их лучше. Бессмысленно носить в сердце гнев и другие вредоносные чувства. Это повредит вам, но не врагу. Гешела, а если мы говорим о ком-то еще, другой человек, который на нас гневается, можем мы что-то сделать, чтобы его избавить от гнева, чтобы он не гневался? Это зависит от ситуации. От того, какая ситуация. В некоторых ситуациях это возможно. В некоторых случаях это возможно. Я приведу пример, что я делал в своей жизни. Иногда бывает так, что безо всякой на то причины люди входят в твою комнату в гневе, со злым лицом. Что нужно делать? Ты совершенно не понимаешь, почему этот человек так зол. Вместо того, чтобы гневом отвечать на гнев, потому что если начнешь гневом отвечать на гнев, ты просто подбросишь дров в огонь. Нужно улыбнуться и сказать, что случилось? Что случилось? Что ты такой сердитый? Садись. Хочешь, если можешь прикоснуться к нему, прикоснись к нему. Скажи, присядь, присядь. В чем твоя проблема? Может, я помогу тебе проблему твою решить, давай обсудим. Во многих случаях сразу же человек как-то оттаивает. Иногда начинает даже извиниться. Извини, у меня такие проблемы сегодня, поэтому я проявил гнев по отношению к тебе. Сразу же не защищайтесь. Проблема обычно у нас такая, что как только кто-то гневается на нас, мы сразу начинаем обороняться. В этом проблема. В некоторых случаях лучше не отвечать, лучше ничего не говорить. Вот человек входит, и он зол. Он что-то хочет вам сказать, и ты видишь, что он сейчас скажет что-то ужасное. Ты говоришь, извини, слушай, у меня сейчас совсем нет времени, давай попозже встретимся. Вы же не можете представить себе, что человек 2 часа подряд злится. Через 2 часа он немножко успокоится. Может, он и не придет к тебе больше, а если и придет, то уже у него будет чуть-чуть другой настрой, чуть-чуть другое выражение на лице. Вот в этом все дело. А если подливаешь топливо в огонь, то такова природа, огонь лишь разгорается. Вместо того, чтобы подбрасывать поленья в огонь, подлейте водички. Сможете вы так поступить или нет, зависит от того, сколько у вас уважения и любви к этому человеку. Знаете вы этого человека или нет? Помните, в буддизме мы говорим, что нужно проявлять любовь и доброту ко всем. И если у вас есть вот такая любовь ко всем живым существам, то тогда кто бы к вам не вошел в ваш кабинет, вы будете одинаково реагировать. Неважно, чужой человек или ваш ребенок. Представьте, что вошел ваш ребенок или ваш муж, ваша жена. Если они вошли в комнату с гневным выражением на лице, попробуйте им помочь, правда же? Вы попробуйте как-то их успокоить. Попробуйте решить проблему, так ведь? Но в некоторых случаях, конечно, эта тактика не срабатывает. В некоторых случаях иногда лучше просто убежать от этого человека, уйти от этого человека, не продолжать. Вместо того, чтобы не быть мишенью этого человека. Так что смотрите на ситуацию. Гешела, большое спасибо за этот чудесный совет о любящей доброте. Это правда для нас решение многих проблем. И у нас есть вопрос от Джаклин. Джаклин, пожалуйста. Большое спасибо, Гешела, за ваше чудесное учение. If you realize that you have a yucky part in you, I get grumpy and I started to feel sorry for myself. Иногда бывает так, что я становлюсь очень ворчливой. Какая-то плохая ситуация разворачивается, ты начинаешь быть ворчливым, недовольным. Что здесь необходимо? Сорадование развивать или что? Нет, здесь сорадоваться-то нечему. Ну, как-то принять то, что происходит. Ну, в этом смысле, да. Если вы видите в себе дурные качества, вы должны быть счастливы в том смысле,
что вы говорите себе: «Я настоящий человек», потому что только настоящий человек, у него есть все это: счастье, радость, дурные качества, благие качества. Вы человек, поэтому не нужно расстраиваться, когда замечаешь в себе дурные качества. Осознайте также, что вы не Будда, вы не полностью пробуждены. Да, у нас есть какие-то нездоровые тенденции, но, как вы правильно сказали, что хорошо по меньшей мере то, что вы можете понять, что плохое – это плохо, и что вы на пути к пробуждению. Да, сегодня мы осознали, что у нас есть вот такое плохое качество, но завтра нам необходимо дистанцироваться от этого дурного качества, как мы дистанцируемся, отказываемся от курения или принятия алкогольных напитков. Такая дурных качеств. Большое спасибо. Спасибо. Большое спасибо, Гишела. Можем ли мы еще задать один или два вопроса? Потому что вопросы у нас остались. Тогда следующий вопрос. Трудная ситуация. Очень важно понять иллюзорную природу всего. Но когда люди заболевают или когда людей убивают вокруг вас, довольно трудно думать об иллюзорной природе сансары. Что нужно делать для того, чтобы не потерять понимание иллюзорной природы бытия в таких трудных ситуациях? Проблема вот в чем. Вы не сможете так сразу увидеть иллюзорную природу бытия, потому что у вас есть цепляние за относительную природу, за относительную истину. Поэтому первое, что нужно понять, чтобы увидеть иллюзорную природу, даже если мы увидели иллюзорную природу бытия, это не означает, что вещи вообще не существуют. Относительный уровень бытия существует, поэтому люди болеют, поэтому люди умирают. Однако же, как мы с вами уже обсуждали, то, что рождается, то, что возникает, ничто из перечисленного не обладает постоянным бытием, не обладает самобытием. В этом смысле вещи иллюзорны, вещи подобны иллюзии. Вещи кажутся нам независимыми, кажутся нам постоянными, но они не обладают самобытием. В этом смысле они иллюзорны. Поэтому, как во сне, например, как в сновидении, в сутре очень красиво сказано. Представьте себе, что молодая женщина видит сон, что у нее рождается красивый ребенок, красивый сын. Она счастлива: у меня такой красивый сыночек родился, я очень счастлива. А потом снится другой сон, и в этом сне сын умирает. И она чрезвычайно опечалена от того, что умер ее сын, ее красивый сын. Она испытывает радость, испытывает страдания, потому что она находится под влиянием иллюзии. Она во сне, она спит, но вот она пробуждается, и она ясно видит, что это счастье и эта печаль, которую она испытала во сне, не имеет под собой никакой основы, они бессмысленны. Она все это испытывала во сне, а теперь она пробудилась, и ни то, ни другое не было истинным. Она пробудилась, и видит, как все обстоит на самом деле. Так и в нашей обычной жизни мы можем испытывать радость, мы можем испытывать печаль, но они не должны принимать крайние формы. Мы должны уметь распознавать, что в конечном итоге все это исчезнет, все это уйдет, так или иначе.